Господь, время пришло, чтобы слушать Твое Слово. Спасибо, что мы готовы принимать, мы готовы слышать. Пускай это Слово оживотворило каждое сердце. Пускай оно восполнит каждую нужду. Пускай оно принесет желаемый результат нашей души. Во имя Иисуса Христа. Аминь. Аллилуйя. Давайте откроем, пожалуйста, Евангелие от Иоанна. Евангелие от Иоанна, 6 глава. И мы будем читать 16 по 21 стихи. 16 по 21 стихи. Иисус же, узнав, что хотят, извините, 16 стиха. Когда же настал вечер, то ученики его сошли к морю, и, вошедшие в лодку, отправились на ту сторону моря, Капернаум. Становилось темно, а Иисус не приходил к ним. Дул сильный ветер, и море волновалось. Проплывшие около 25 или 30 стадий, они увидели Иисуса, идущего по морю, и приближающегося к лодке, и испугались. Но Он сказал им: это я, не бойтесь. Они хотели принять Его в лодку, и тотчас лодка пристала к берегу, куда плыли. Если мы чуть-чуть раньше посмотрим на это местописание, вы увидите, что это событие описывается событие, как раз, которое произошло после того, как Иисус сделал одно из самых больших чудо, о котором мы часто говорим. Это было после насыщения 5000 человек. И знаете, что это большое чудо? Чтобы кормить из 2 рыб и 5 хлебов, кусочки маленькие, кормить 5000 человек. Вот, это было чудо, большое чудо. И народ Божий только что ободрился. И народ Божий только что... Представляете себе, да, братья и сестры, что... так, к сожалению, может быть, в буфете есть маленькие булочки. 5 булочки. Маленькие. Потому что это был обед маленького ребенка. Это мама дал обед своему ребенку. Как мы говорим? Паёк, да? Да, вот как мы даем на паёк или на паёк. Когда вы едете в Москву и так далее, вы что-то там, как? Тормозор? Есть пайки или что-то мы говорим. Пайки, да? Вот, по-разному люди говорят. Хорошо. Вот, потому что мама поняла, что ребенок будет целый день с Иисусом. И она дала просто на дорогу своему ребенку вот это кусочки обеда. Поэтому маленькие булочки 5 и 2 рыбки. Это хватит ребенку. Иисус взял это и из него, из ничтожного практически, накормил, вы знаете, сколько людей? Столько, сколько здесь находится сейчас, только 2 раза больше. Вы знаете, как нас много. Иисус накормил 5000 человек. Если бы я сделал такое чудо, представьте себе, что я здесь, я бы сказал, вот, осталось еще где-то 12 коробов пищи, рыб полно, и хлебов. Много-много. Представьте себе, если бы я это сотворил такое чудо здесь, и весь этот зал бы наполнился хлебами и рыбами. Вы бы сразу поверили, правда? Мы бы все сразу поверили, что Иисус действительно Господь. Аминь. Вот, это то, что было. И они все только что были под этим впечатлением, что, посмотри, какое чудо Бог сделал. Посмотри, невероятно. То есть они ободрились на самом деле. Только что получили такое классное ободрение, чудесное ободрение, великолепное чудо, которое они видели своими глазами. И не просто видели, они были участниками этого чуда. Они даже кушали хлеб, который Иисус размножил чудом. Они кушали эту рыбу, представляете?
То есть они были участниками конкретного чуда. И после этого написано нам, что уже было поздно, Иисус отправился на гору, и каждый отправлялся домой. И его ученики отправились по лодке. И 16 стих говорит нам, когда же настал вечер, то ученики его сошли к морю. То есть, это после этого чуда, после такого великолепного чуда. Вы представляете, какое настроение у людей? Вообще, неописуемое, да? Даже мы сами после служения, обычно у нас великолепное настроение, правда? Особенно, когда Бог делал какое-то чудо в этом служении. И я представляю себе, какое настроение у этих людей. Это было чудное настроение. Они плясали, наверное. Они только об этом, наверное, и рассказывали. Пока они ехали на лодке, они только и говорили о хлебах. Как это Иисус мог делать? Откуда пришли эти хлебы? Откуда взялся эти рыбы? Откуда взялись? То есть, они были под впечатлением. Но, тут же ехали по морю, и 17 стих говорит, и вошедшие в лодку отправились на ту сторону моря. Они хотели ехать в Капернаум. Становилось темно, потому что это вечер. А Иисус не приходил к ним. Иисус не приходил, у него было свое дело. Извините, если у вас кровотечение в зале, Господь исцеляет вас. А также, если у вас нарыв под мышкой правой руки, Господь также исцеляет вас. 18 стих. Они не дождались Иисуса и решили плыть дальше. И они начали плыть. И вдруг беда на дороге. Дул сильный ветер, и море волновалось. Это буря. 19 стих. Проплылись около 25 или 12 или 30 стадий, и они увидели Иисуса, идущего по морю, и приближающегося к лодке, и испугались. Где был Иисус в это время? Они должны были идти в Капернаум. Они не дождали Иисуса. Вы думали когда-нибудь об этом? Но ответ есть в 15 стихе. Иисус же, узнав, что хотят прийти нечаянно взять его и сделать царем, опять удалился на гору один. В другом месте не было написано, что они хотят его делать царем, просто удалился на гору, помолился. Если вы последуете за Иисусом, за его действиями в Новом Завете, вы обнаружите, что всякий раз после очередного чуда, великого явления силы Божьей или славы Божьей, что Иисус делал что-то странное. Иисус всегда удалялся. Когда Он избрал учеников, это было важный шаг в его служении. Перед тем он был на гору. После этого он пошел на гору. Знаете, вы запомните, что я сказал? После того, как Бог сделал такое чудо, что ученики делали? И народ радовались. Так? Веселились. Рассказывали о пережитом. Правильно? Они направились в лодку и хотели ехать дальше и говорили только в восторге. То есть это наша натура, человеческая натура такая. То мы хотим рассказывать о прошлом и быть, мы в великолепном настроении. Но Иисус, который знал что-то больше, чем обыкновенного, знал, как действует духовный мир. И если вы заметите также в вашей жизни, вы подтвердите эту истину, то очень часто, когда мы с вами только что пережили самое большое, самое потрясающее Божье посещение, очень часто именно после этого приходится на нас какое-то ужасное переживание, или искушение, или атака, или испытание. И, может быть, у кого-то это уже было. Очень часто мы только что пережили такое чудесное время в церкви.
Мы были в церкви, все было классно, мы ехали домой. Как только что доехали до дома, какая-то ужасная картина начинается. Вы заметили это? Это правда. Или вы только что слышали проповедь о святости. О том, что надо жить свято. И вы говорите, да, я буду жить, я все, принимал решение. И вы приходите домой, включите телевизор, вы говорите, я не буду колоться Боже. И тут наркоманы колятся. Вы видите как раз то, что вы решили, вы не будете делать. Или вы только что приняли решение, все. И включаете в телевизор, и тут, американские порнографические фильмы. Вы уже забыли, что вам считали в церковь. Уже смотрите фильм, какой-то фильм, И не хватает силы порой переключаться. Эти вещи, или ты только что отдал своего мужа Богу в церкви, или своего ребенка Богу. Я не буду спорить с ним больше. Я не буду, вообще ничего не буду говорить. Я отдал его Богу. Ты приходишь домой, а он готов, больше, чем обычно. По полной программе, под этим делом. И ты говоришь, что я не буду спорить, я не отвечу ему, а он налетает на тебя все. И забило все то, что чудо, какое было в церкви. Вот. Вроде бы только что было чудное время в церкви. Вроде бы только что мы пережили такое чудесное потрясающее чудо Божие. Или только что молились за исцеление, допустим. И приходишь домой, в церкви все было класс. Приходишь домой, еще хуже стало. Почему такие вещи происходят? Дело в том, что в духовном мире, после великой, физическом мире, обычно, когда мы имеем такой успех, что люди делают? Они отмечают. Они расслабляются. Они, допустим, родился ребенок или какой-то выиграл лотерею или получил зарплату там, или сделал сделку какой-то. И что люди делают? Отмечают. Они расслабляются. Надо расслабиться. Какой же победа? Какой же успех? Посмотри. Но в духовном мире все должно быть наоборот. Когда ты переживаешь огромный успех в духовном мире, в духовных вещах, ты получаешь благословение, даже физическое благословение. Это не то время, когда нам с вами нужно расслабляться или отмечать что-то. Можно это делать, но это самое время, когда нужно просто уединиться и приблизиться к Богу. И наполнить себя больше. И закрыться под Божьей защитой, под Божьей благодатью. А мы видим эти уроки между Иисусом, жизнью Иисуса, поступком Иисуса и учениками. Ученики просто, как обычно, какая разница? Мы уже поели. Все хорошо. Чего тогда переживать-то? Поели, все, давай, поехали, слава Богу. А Иисус, несмотря на то, что это через него это чудо было, ему не было времени гордиться об этом или говорить, посмотри, да? Какое чудо Бог через меня сегодня отворил. Посмотри, да? Боже, и влюбляться в себе, самом себе. Как некоторые из нас делают. Мы начинаем переживать и рисунок, эту картину переигрывать, какой я хороший, да? Иисус этим не занимался. Что он делал? Он удалился на гору один, чтобы быть с Богом. Слушайте, когда Бог делает какое-то чудо, тем больше чудо, тем больше знамение, тем больше благословение ты получаешь, это не время расслабиться и тут же, начинать играть или праздновать или что-то такое. Это время уединиться с Богом, благодарить, давать Господу благодарение и подкрепляться опять. Потому что обычно, когда мы имеем любой успех, вы думаете, вы, конечно, знаете, что дьявол не рад, правда? Бог только что наносил дьяволу на служение, допустим. Удар, сильный удар. Он ждет как раз, чтобы ты расслабился и отметил это дело. И пока ты расслабляешься,
он тоже наносит тебе свой удар. То есть как раз время успеха. После огромных успехов, это есть время, когда нам нужно специальное время уделиться. Я помню, когда я только что покаялся, пастора всегда говорили, приходите после служения, уединитесь помолиться. А это была как традиция. Я ходил в традиционную церковь, протестантскую церковь, но там традиционную. И обычно, когда мы пришли домой с мамой, с папой, с родителями, после служения они говорят, давайте соберемся после церкви. И все встаем на колени и молимся. Я, конечно, спал в это время, я не понимал ничего. Но это такая традиция, полезная, между прочим. Но надо знать почему. То есть после служения, иногда мы просто уже все бегаем туда-сюда, уже нам некогда ничего делать. Но после служения, как раз, особенно если ты получил благословение на этом служении, это после этого тебе надо просто хотя бы 5 минут единиться и подкрепляться, поблагодарить Господа, просто быть присутствием Божьим. И это уже тебя покрывает и закрывает от многих неприятностей или многих атак, которые дьявол мог бы нанести на тебя в это время. Вы поняли меня? Допустим, когда у нас была конференция, годовщина, в феврале, прошлый месяц, у нас было хорошее время, было очень хорошо, но конференция закончилась в воскресенье. И понедельник, я думал, я стал утром, поблагодарил Бога за конференцию и за все, что Он сделал вообще, за тех, кого Он благословил, вообще за славу, которую Он явил. И тут Бог мне говорит, я хочу, чтобы ты объявил себе бессрочный пост, Просто начни поститься. Я говорю, сколько дней, Господь? Может, в неделю? Говорю, нет, просто бессрочный. Я постил. И на третий день Бог мне сказал, перед четвергом, то есть в среду, говорю, есть 2 проблемы в церкви, и через которые дьявол будет тебя пытаться бить. Но, во-первых, многие люди, которые были в церкви, но это не для вас, но я просто как свидетельство даю. Многие люди, которые были, особенно из других церквей, начали совращать. Ну, не просто из других, просто люди, которые соблазнялись во время конференции. Но почему? Как люди могут соблазняться? Я мне говорил. Из-за того, что люди говорили много о церкви и о пасторе. Точно Бог мне. И утром, и, конечно, я понимаю. И Он мне дает понимание, что Он понимает. Никто не хотел ничего своего искать. То есть, но люди некоторые соблазнялись. То есть, и люди начинали некоторые совращать других людей. Поэтому просто держи пульс. Держи пульс. Тебе нужно будет просто поститься, продолжать поститься и разрушить эти корни, вырвать эти корни. Потому что это было среди некоторых людей, которые не из нашей церкви, но которые общаются с людьми из нашей церкви, может быть. Или, может быть, среди из нашей церкви тоже. Я не знаю как. Но, короче, у меня было такое понимание. Это с одной стороны. А с другой стороны, вторая проблема. У некоторых людей из нашей церкви начала появляться гордость, что вот мы такие из этой церкви и так далее. Это 2 проблемы. После конференции обычно это время веселья, все рассказывают, получают хвалы, поздравления и так далее. А 10 дней или сколько-то после этого, не когда получил хвалы, даже когда даже кушать. Я не мог кушать. Почему? Потому что Бог сказал, если бы я так расслабился, это маленький семечко, семя, это маленький соблазн. Могло бы, вы знаете, у нас никогда не было разделения в церкви. Но дьявол хотел делать разделение и увести некоторых людей в церкви. Я никому не говорил это. Моя жена знает, что я не кушал. Но это первый раз я ей говорю, почему. Я знаю, что это духовное дело. Я должен решить эту духовную проблему. Я проповедовал, и я поставил все вещи на место. И когда, я даже не знал, сколько мне нужно постить. Но когда однажды утром, Бог говорит, все, сделано. Кушай. На 2-й неделе только аж. И это было, нет видимых результатов, может быть, какой-то явный. Но в духовном мире дьявол был побежден именно этим актом послушания Богу.
На Иисус есть наш образец. Аминь. Он есть наш старший брат. Правда? А почему я это говорю? Потому что мы собираемся получать благословение от Бога. Правда? Ведь я только что молился за работу. Бог начинает действовать вас сейчас чудесным образом, чтобы дать вам эту работу. И зарплаты, и долги покрывать и так далее. Но когда вы начинаете получать и переживать Божьи благости, Божье благословение и Божье прикосновение, очень важно, чтобы вы знали, как себя оградить, и как защитить, и как сохранить того, что Бог вам дает. Аминь. Я помню, где-то в прошлом году я проповедовал на теме, как вам сохранить свое чудо или исцеление. Как вам сохранить чудо или исцеление от Бога. Многие люди это не знают. Но я этот факт, эту истину там не говорил. Но это тоже нужно нам знать. То есть всякий раз, когда ты чувствуешь, что Бог только что излил или вылил на тебя какую-то особую благодать или благословение, это не время, чтобы расслабиться. Миру, конечно, когда вы только что получили что-то, давайте отметиться, будем расслабляться, будем гулять. Это норма в миру. Но когда ты с Богом, надо в это время как раз быть осторожно. Надо попросить Божью защиту. Надо, быть с Богом какое-то время, хотя бы 5 минут, 10 минут, помолиться, оградить себя, оградить это благословение и ходить и стать прочной, то есть укрепить свою позицию в Боге, прежде чем пойти дальше. Но, это просто введение в мою проповедь, это не основную проповедь, но оно нужно нам. Но ученики этого не знали, они не были, опытными в этом деле, но Иисус опытный. Их действия, их реакция и реакция Иисуса полная противоположность. Вы заметили, да? Иисус делал чудо, он бы ходил, вот я герой, посмотрите на меня. Я же вам сказал, что я от Бога. Я же вам сказал, что я сын Божий. Посмотрите, сколько вы кушали. No. Он понимал некоторые вещи больше, чем обыкновенных людей. Он удалился. Они даже его ждали. Они не знали, куда он делся. Они не должны были знать. Он был сам, с отцом, подкреплялся. И как будто он знал. Не только как будто знал. И действительно, он был прав. Потому что оказывается, что он правильно делал. Оказывается, дьявол уже размышлял путем, как можно отомстить. Много же там было людей, 5000. Я абсолютно уверен, что это не была единственная лодка, которая там была. Но именно на их лодку напала волна. Там, где Иисус и должен быть, и его ученики. Потому что дьявол просто только что сказал, ты только что меня позорил, дьявол. Иисус, послушай, я приду. Он не хотел, чтобы они доехали до Капернаум. Он только что планировал реванш. Но Иисус мудрый. Ты не можешь обыграть Иисуса. Аминь. Он уже в это время был у Отца. И решил все вопросы, поставил все точки над «и». Порой нам с вами надо вот так поступать. Научиться избежать неприятностей путем того, что мы умеем действовать по Божьим принципам. Окей. Дальше. 16 стих. Когда же настал вечер? Это вторая часть моей проповеди. Первая часть понятна нам, правда? Вторая часть моей проповеди. Когда же настал вечер, то ученики его сошли к морю, чтобы ехать, чтобы двигаться дальше. А мы знаем с вами, что вечер – это время, это время конец рабочего дня, правда? Настал вечер, и думаем, надо спать, надо лечь спать и так далее. Поэтому они уехали спать. 17 стих. И вошедшие в лодку отправились на ту сторону моря. Капернаум. Становилось темно, а Иисус не приходил к ним. Вы можете себе представить,
что творилось с учениками, особенно когда становилось темно. Иисуса нет с ними. Если говорить метафорически, так, это правда. Если говорить метафорически, да? Да, если говорить метафорически, то темнота, вообще-то обозначает что-то ужасное, что-то плохо. И я могу себе представить, написано, становилось темно, ночь, темно, на море электричества не было. Вообще ужас становится. Иисуса нет. Разные моменты у нас бывают в жизни. Разные ситуации жизненные. Есть такие времена в нашей жизни, когда мы думаем, вот это прямо солнце. Это день, это рассвет. А есть такие моменты, когда мы говорим, что, о Боже мой, настал вечер, становится темно. Слушайте, я хочу помолиться. Если этот человек здесь, у кого, проблема с грудью, левый грудь, думаю, это вам поставили либо диагноз рака или что-то подобное. Пожалуйста, встаньте. Я уже молился. Но когда я сейчас начал проповедовать, дьявол опять напоминал, что вот ты умрешь, значит, от этого. Ты не умрешь от этого. Ты не умрешь от этого. Ты не умрешь. А он говорит, что значит, мой вечер уже настал. Темно уже у меня. Моя темнота. Не. Положите руку на себя. На эту грудь. Я уже молился за вас. Бог уже действовал. Но сейчас что-то дьявол сомнение хотел вкладывать вас. Но Бог в контроле. Господь именем Иисуса, Духом Твоим, я молюсь, чтобы сверхъестественная операция, Твоя операция, состоялась над моими сестрами. Я повелеваю этим опухолям, раковым опухолям сосаться, уйти прочь во имя Иисуса. Властью именем Иисуса я освобождаю вас от этой болезни. Я освобождаю вас полностью. Будьте освобождены и будьте исцелены и свободными. Пускай крепость, мощь, Божье исцеление исходит на вас. Чтобы вы сами стали на этом месте и засвидетельствовали о славе Божьей. Господь, я благодарю Тебя, что Ты сам работаешь над этими людьми. Ты явишь Твое чудо избавления во имя Иисуса. Спасибо, Отец. Аминь. Даже несмотря на то, что у одного из вас уже, как называется, метастаза уже пошло не ваш желудок, боку и так далее. Но ничего. Не обращайте внимания на это. Обращайте внимание на него. Он в контроле. Все будет хорошо. Настал вечер. Становится темно. Разные ситуации бывают в нашей жизни. Порой мы думаем, что уже все, темнота пришла. Все, уже Иисуса нет. Может быть, вы долго тоже ждете помощи от Иисуса. Может быть, вы одни из тех людей, которые думают, вот в моей темноте Иисуса нет. Я не знаю, сколько вы уже молились, сколько вы надеялись, и становится более темно и темно. Знаете, вечер, когда вечер наступает, не бывает, что у вас стало темно, а потом свет настал, а потом темно, а потом свет. Но. Когда вечер уже наступает, все уже темно бывает. От хуже к хуже получается. Только темнее и темнее бывает. Вот это то, что было в этой ситуации. Темнота наступила. И они не увидели Иисуса. Иисус не пришел. Часто мы так думаем, что с нами бывает. Мы думаем, я же с Богом. Но почему моя ситуация не облегчается? Не становится легче. От одной проблемы в другой. От одной неприятности в другую, да? Где Бог? Мы так молимся, постимся, ищем лица Божьей.
ходим в церковь, но это даже еще даже не все было в их ситуации. Написано, что то, что становится темно, это одно. Иисус не приходил, это другое. А 18 стих еще хуже стало. Вообще начал дуть сильный ветер. Когда сильный ветер дует, когда буря приходит, когда темно, это дважды хуже. Если в день ты мог знать, насколько вы далеко от берега. Но когда темно, еще и дует, и буря распадает. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Чем я заслужил все эти беды, Господи? Это то, что мы привыкли говорить. Чем я все это заслужил, Господь? Мало то, что это самое. Темно, плохо все вокруг, кругом. К этому добавилось, что Божьей помощи не видно. Еще и какой-то буря, потрясение. Что такое сильный ветер? Это потрясение какие-то. Может быть, это потрясение в семье у вас как раз, или какое-то потрясение дома, или потрясение с детьми, или потрясение на работе, или просто личную жизнь. Такое впечатление, что я уже все, сорвусь, да? Особенно, когда ты ждешь, и нету ситуации, нету изменения, то Бог не приходит. Написано, дул сильный ветер, и море волновалось. Море волновалось. Такое впечатление, что вокруг все рушится. Я представляю особенно людей, которые... Я собой представляю ситуации людей, которые должны по квартире. И говорят, что сейчас буду судить и буду выселять. Я представляю себе такую ситуацию, допустим. Вот есть один человек, мы говорим, что они бомжи, но они хорошие люди. Вот один бомжи у нас сюда ходит, может быть, где-то здесь есть, у нас Палушка ходит. И когда я с ним разговаривал, я говорю, молодой человек, вы хотите избавиться от этой палки? Она говорит, самая большая палка, это то, что Бог нашел меня. Я хочу, я буду, я хотел за него помолиться. И я заговорился с ним. Как вы стали бомжей? Вы ходите пешком по городу, да? Как это стало? И он говорит, что я человек с высшим образованием. Он так ясно, разумно начал говорить со мной. Оказывается, он инженер, какой-то. Да, что-нибудь. Я не знаю, он здесь или нет сейчас. Один из наших бомжей. Оказывается, и он начал так грамотно говорить. Оказывается, что не все бомжи он не пьет, он алкоголик, но просто негде жизнь, Судьба, нет документов, нет ничего, то есть. И так часто бывает у людей, особенно когда сейчас говорят, что мы будем выселять вас вообще из квартиры и так далее. Миру это волнение идет по полным ходом, так? Миру это сильнейший ветер, который всех выбивает из своих мест, где они стоят, из своих рассудок и так далее. Но слушайте, у нас другая ситуация с вами. Мы уже пришли к Богу. То ветер, который дует сильно и собирает все на своем пути, пускай всех собирает в миру. Вот, пускай это будет ветер выселения из квартиры, или ветер болезни, ветер какие-то инфекции, ветер зависимости, но мы уже пришли к истоку. Мы уже пришли к автору жизни. Этот ветер, какой бы сильный он ни был, нас с вами уже не подует. Нас с собой уже не соберет. Это 100%. Поэтому я проповедую на этой проповеди. Какой бы ветер, вечер не нас, мы уже не будем жертвами вот таких ветров. Мы уже не будем с вами жертвами вот такой бури. Почему? Потому что у нас есть Слово Божье. Мы будем поступать соответственно. Мы найдем избавление в Слове. Потому что люди, которые были с Иисусом, они находят избавление с Ним, мы с Богом. Так что я не хочу, чтобы кто-то переживал, меня веселят, я потерялся. Успокойтесь. Есть Бог, который делает чудо на небе.
Вот они ждали Иисуса. Но есть, они могли ждать Иисуса, потому что они знали Иисуса. Правда? Мы знаем Иисуса. Мы тоже ждем Его вмешательства, Его помощь. Мы имеем право ждать от Отца. Он наш Отец. Мы не сирота. От Иоанна 16 Библия говорит, я не оставлю вас сиротой. Бог не хочет, чтобы никакой верующий чувствовал себя сиротой на этой земле. Слушайте. У нас есть покров от Него. Он есть наш Бог. Нет дороже людей на свете, чем нас, дети Божьи. Он познал нас. Мы познаны Богом. Он знает нас по имени. Он не шутит с тем, что касается нас. Он переживает. Он беспокоится о нас. Он решает наши дела. Он контролирует наши обстоятельства. Несмотря на то, что они знали Иисуса. Но в данный момент Иисус не приходит. Они знали Иисуса, но в данный момент нет толку от того, что они знают Его. Потому что Его нет. И Его помощи также нет. Но несмотря на это еще недостаточная причина, чтобы отрицать нашу веру в избавление Господне. Если даже в сие минуты не приходит помощь, если Иисус еще не прострел руку сейчас, если Иисус еще не принес избавление прямо сейчас, это ни о чем не говорится. Это не говорится о том, что Он не пошлет эту помощь. Мы дождемся Его. Так что, братья и сестры, я не хочу, чтобы как верующие мы с вами строили нашу жизнь по страхе, который идет в миру. Страх, который идет в миру, то, что бунтует, или как мы говорим, в миру. Бунтует в миру. Бунтует в миру. Это не должно определить нашу судьбу. Бог определяет нашу судьбу. Бог выше обстоятельств. Бог выше ситуации. Бог выше нас. И Он наш Отец. Мы имеем личное отношение с Ним. Поэтому, когда наши соседи, наши родственники беспокоятся, переживают, волнуются, уже все, значит, ничего не поможет, ничего не будет. Мы должны быть спокойны, ожидая избавления от Господа. Все ветры, которые выносят других, не должны тебя уносить. Мы не будем унесены ветрами. Нет? Пускай другие номер с Богом, наши корабли не крушатся. Аминь? Бог с нами. Знаете, если на какой-то этапе мы думаем, не получается, нету помощи, но Бог не приходит на помощь, или я потерпи поражение. Я однажды сказал, мы можем проигрывать сражение, но Бог не позволяет нам проигрывать войну. Есть разница. Сражение – это маленький кусочек сражения. Но война – это конечный результат. С одной стороны, темно. Темнота в обществе. На английском есть такое слово relax. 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 Успокойся. Отдохни, короче. Мы можем отдохнуть Бога. Мы можем успокоиться в нашем избавлении. Но когда я это говорил, Бог мне показал только, что есть сестра, которая переживает. Потому что вы отказались или вам предстоит операция, и вроде бы вы отказались от этого. И вы думаете, дай Бог, чтобы это было. Это ваш день сегодня. Ваш день. Господь, именем Иисуса, я Твоим именем аннулирую всякие женские операции на этом месте. Именем Иисуса останавливаю вам исцеление сверхъестественное Божие. Дух Божий, прикоснись и сотвори эту операцию сам
Во имя Иисуса. Во имя Иисуса. Мы не будем унесены ветрами жизни. Нет. Мы не есть кандидаты для ветров. Экономически или физически. Кто-то говорит, вот у меня брат умер от чего-то, рака, или от наркотики, или от алкоголизма. Я боюсь, что я тоже, или мама, или брат, или кто-нибудь, или что-нибудь. No. Если ты здесь молишься, разговаривая с Богом об этом, забудь об этом. Ты не будешь унесен ветром. Это прошедшее время. Страха не имеет места. Мы не подаемся дьяволу. Нету работы, это самое, хорошо, это пока. Но мы ждем Иисуса. Мы ждем избавления Господне. Мы ждем. Они были в состоянии ожидания. Их не чудо. Они ждали постоянно. Сначала стало темно, но они ждали Иисуса. Но говоря, Иисус не приходил, но они ждали. Была надежда, была вера. Неважно, насколько усиливается ситуация или ухудшается обстоятельства вокруг нас, держи свою веру в Бога. Я знаю, мой Бог поможет. Мой Бог избавит меня. Я знаю Его. Он мой Отец. Я живу с Ним. Я хожу с Ним. Я Его не знал, но Он меня нашел. Я Его не знал, я Его не искал. Он меня искал, разыскивал. Нашел меня. Спас меня от моих грехов. Я был недостойным этого всего. Я был недостойным прощения Его. Но Он простил мне мои грехи. Я не просил у Него, но Он нашел меня. Тем более Он решит мои проблемы. Тем более теперь, когда я уже с Ним. Тем более теперь, когда я молюсь Ему. Тем более, когда я теперь служу Ему. Он избавит меня. Почему я это говорю? Пускай мир рассказывает истории. Сколько неприятностей, сколько проблем пришло, сколько ветер разрушил, сколько ветер унес. Мы даже не слушаем эти истории. Потому что если ты будешь слишком много слышать то, что дьявол делает в миру, ты начинаешь думать, что скоро будешь ты. Если ты начинаешь, а потом ты тоже начинаешь рассказывать эту историю, а у меня тоже не заплачено за то, у меня тоже не заплачено, не, у тебя не будет тоже. Алло? Нет, у тебя не будет тоже. У тебя дело другое. Нет, а меня не веселять, я жду помощь от Бога моего. А я не умру от рака. Нет, Бог мой исцелит меня. Он есть Бог целитель наш. И мой ребенок не умрет. Мой ребенок не умрет от алкоголизма или от наркотиков. Нет, я пришел к Богу. Я нашел Его. Я видел то, что Он сделал для других. Он есть тот же самый Бог. Он нелицеприятен. Я верю Ему, и я Его не выпускаю. Я не выпускаю свою веру. Конечно, мы можем выпустить свою веру и разочароваться, и начинать падать в депрессию, как все. Нет! Мы не имеем права. Там написано, они ждали Иисуса все равно. Они не знали, когда Он придет. Где Он? Они ждали Иисуса. Слушай, постоянно жди твое чудо. Бог, Он избавит нас. Бог, Он избавит нас. Наш Бог, Он способен. Наш Бог способен. И то, что с другими, с нами она не будет. Дует сильный ветер. Стало темно. Я еще не получаю свое чудо. Я еще не вижу Иисуса, но Он придет. Мое чудо придет. Мое избавление придет. Я увижу свое чудо. Со мной не будет, как с этими. Со мной не будет, как с этими. Я все равно выиграю. Я все равно дожду свое. Я все равно преодолею. Я все равно увижу избавление Господне. Дальше. Псалом 90. Очень знакомый псалом, правда? Мы все знаем Псалом 90, правда? 15 стих.
14-15 стихи. 14-15 стихи. За то, что Он возлюбил меня. Вы любите Господа, не? Бог говорит, за то, что ты возлюбил Господа, за то, что Он или она возлюбил меня, избавлю его. Бог обещает избавить вас за то, что вы возлюбили Его. Защищу Его, потому что Он познал имя мое. Давайте повторим это слово. За то, что Он возлюбил меня, избавлю Его. Защищу Его, потому что Он познал имя мое. Слушайте, о чем тут говорит нам? Наши ситуации не будет как с людьми в миру. То, что происходит с людьми в миру, они же без Бога. А здесь написано, и Бог сам говорит, за то, что Он возлюбил меня. Вы любите ли вы Бога? Мы любим Бога, потому что мы любим Бога. Бог говорит, избавлю Его. Потому что Он возлюбил меня, я Его избавлю. Это Бог дает обещание. Если другие в миру, они не избавляются. Они умирают, падают, все трагедии происходят, у меня дело другое. Вы поняли меня? Со мной будет по-другому. Со мной не будет так. Я не принимаю это. Я не повторяю это. Я не буду повторять то, что они говорят, потому что я знаю Бога. Я люблю Бога. Я возлюбил Бога. И Он избавит меня. Это Его слово. Он сделает то, что Он сказал. Он избавит меня. Он говорит, защищу Его за то, что ты возлюбил Его. Он защитит тебя. Потому что Он познал имя мое. Бог, потому что мы познали имя Его, обещает защитить нас. Разве это не класс? Разве это не здорово? Давайте поднимем наши руки и скажем, Господь, с полной уверенностью, полным упованием на Твое Слово, так как я Тебя возлюбил, всем сердцем моим, всей душой моей, я верю в Тебе, и я исповедую Твое Слово, что Ты меня избавишь от всяких происшествий, от всяких намерений врагов на мою жизнь. Я уповаю на Тебя, на Твое избавление, потому что я Тебя возлюбил. Ты обещал защитить меня из-за того, что я познал имя Твое. Я уповаю на Твою защиту, и я буду защищенным. Я буду избавленным. Спасибо Тебе. Ты сделай то, что Ты сказал. Ты не лжец, ты не обманщик. Ты верен. Я верю в Твою верность и уповаю на Тебя. Во имя Иисуса Христа. Аминь. Пропливши около 20, они продолжали идти. Продолжали идти. Около 25 или 30 стадий. Они увидели Иисуса. Слава Тебе, Господи. Они не сдались. Когда море все начало волноваться, и сильный ветер, и стало ложь, они могли бы остановиться и начинать выбросить свои вещи из моря, как те делали. И начинают говорить, мы умрем, начинают плакать и устраивать себе, плащи за их душу наперед. За их похорон наперед. Но специально там указано, что они пропили дальше. Еще 25, 30 метров, стадий. И когда они проплылись дальше, они продолжали идти по вере. Братья и сестры, в этом и есть наша тайна.
Продолжай двигаться в Бог, вперед, простираться в Боге. Простирайся вперед. Где это спальник, мужчина, это брат, который Толик, который говорит, что позвоночник у него была парализована, опухоль. Где он есть? Дай сюда, иди сюда, я жду тебя. Потому что есть другой человек, у кого другой, только один позвоночник, бедро, правое бедро, что-то подобное, у вас разрушает ваши кости там. Да, положите руку. Именем Иисуса. Повелеваю, чтобы это не было опухоль или нарыв, чтобы она удалилась во имя Иисуса Христа. Слушайте, что случилось здесь. Иисуса нет. Помощи нет. Ситуация стала еще хуже и хуже. Но они продолжали идти вперед. Братья и сестры. Пускай море волнуется. Пускай ветер дует. Твое дело простираться вперед. Давайте сюда. Продолжай простираться вперед. Продолжай простираться вперед. Это большое свидетельство. Он отказался от операции. Что он был, когда я был у него в больнице, он крутился так. Сумасшедшие боли. Я говорю, что это там? Они нашли. Они нашли вот здесь опухоль, которая захватила несколько позвоночников. Я молился, Бог мне дал слово знания. Я знал, что ты будешь ходить. Если ты хочешь, ты можешь согласиться на операцию. Иногда Бог может использовать руки врачей, чтобы делать операцию. Но я уже помолился за тебя, и я получил слово, что Бог тебя исцелит. Так и так, или так, он исцелит все равно. Как хочешь. Он говорит, нет, я не буду согласиться на операцию. Я говорю, да. Посмотри на твою веру. Как ты хочешь. Как ты чувствуешь, что ты можешь. Если ты можешь устоять, стань. Он ждал, что вот, я молился за него, что завтра он пойдет. Он не пошел завтра, но он не сдался. Он простирался вперед. Написано, они продолжали ехать. Они плыли 25, 30, и когда они плыли 30 метров или сколько стадий, они увидели Иисуса. Это то, что он тут сказал. Он говорит, вторник, понедельник я отказался от операции. Через какой-то 15 день палец или как ты? Палец шевельнулся, один всего. Один палец ноги, да? Да. Один палец ноги. А через месяц это вот... Через сколько шевелился один палец? Через 15 дней один палец шевельнулся. Через месяц стопа шевельнулась. А через 1,5 месяца я постоял 2 секунды вот так на ногах, без поддержки. И теперь ты ходишь? И теперь я хожу. Аллилуйя, слава Господу. Вы знаете, я не свидетельствовал здесь на сцене, но я просто имею возможность сейчас сказать, благодарю пастора Сандея. И еще это вот мне в сон явился Иисус, и Он меня в лесничество так за руку водил, а потом второй сон, что я сижу у Него на руках и рыбу ловлю. Я сам рыбак, это было чудо. Но, допустим, у него ситуация со здоровьем. Может быть, у тебя ситуация с семьей. Может быть, у тебя с долгом. Может быть, у тебя, я не знаю, с кораблем или с лодкой, как у них там. Но он продолжал верить. Аминь, да, я продолжал, я ждал, я терпел это вот. Это были адские боли, невозможно было. У меня уже пролежни появились вот здесь вот на теле, это вот. Но я все равно думал, что Господь найдет для меня выход, найдет, потому что Он ищет этого. И Он нашел для меня, и я благодарю Его. Аминь. И сейчас у него в руках есть свидетельство, что Бог, его избавитель, нашел его и нашел выход для него. Простирайся вперед Бога. Это может быть длинная борьба, длинная какой-то сумасшедшие неприятности. У них тоже были неприятности, сумасшедшие там. Они, представляете, темно. Куда идти, когда темно? Мы не знаем. Нету направления, ничего не видно. Еще темнее стало. Где Господь Иисус? Вы думаете, что Бог не был в курсе? Иисус не был в курсе? Иисус был в курсе. Но Он решал этот вопрос отцом один на один сам. И Бог, Иисус никогда не бывает поздно. Он не опаздывает. Даже если ты умер, ты умрешь. Это все равно не поражение. Чтобы ты знал на всякий случай.
Потому что написано, что смерть это приобретение для верующих. Смерть это еще лишь, это всего лишь возможность вступать на следующую фазу, на более высокую стадию развития с Богом, служения Богу. Мы не умрем, никто не умирает из нас, если ты во Христе Иисусе. Никто из нас не умрет. Никогда не думай, что ты когда-то умрешь. Я не умру, я не собираюсь умереть. Когда время придет, я перейду в другое тело и продолжу жить. Продолжу жить. Я не умру, кто вам сказал? Нет. То же самое со всеми нами. Никто не умрет, потому что жизнь человека бесконечна. Это не то, что индусы там говорят, что они в корову переходят и так далее. Не, я не дай Бог. Корова тут ни при чем. Царство Божие ждет. Причем тут корова? Царство Божие ждет. Но он не умер. Бог исполнил его ожидания. Аминь. Аминь. Что ты скажешь людям, которые вот так, в таких ситуациях ждут чуда от Бога? Вы знаете, я просто хотел бы сказать, дорогие мои братья и сестры, это вот бывает очень критически, и я лично, у меня слезы текли с глаз, это я просто зубы, подушку вот так зажимал, чтобы не мешать этим больным, которые рядом меня лежали. Но я думал, ну Господь, ну ты все равно спасешь меня. И вы знаете, в это время приходил какой-то человек, это вот, или он молился за меня, или утешал просто, и я находил утешение через людей, или я открывал Слово, и просто я видел, как картинки из Библии начинали жить в моем вот здесь вот. И я видел это, что Господь является. Он приходит всегда. Поэтому как вам не трудно просто, як не звертайте уваги на обстоятельства. Щирый украинец. Спасибо. Да, слава Господу. Слава Господу. Есть другой человек, у кого отнимается левая нога. У вас, не так плохо, но у вас пока отнимается левая нога, и вы думаете уже, что вот уже. Именем Иисуса я постановляю эту ногу стать на месте. Тоже левая нога где-то ниже колена, ниже вообще голеностоп. У кого-то тоже вообще сумасшедшие, адские боли. А ноги отнимаются. Положите руку ей на позвоночник. Именем Иисуса я повелеваю этим ногам восстановиться. Прекратиться отниматься и стать на месте во имя Иисуса. Вы пойдете домой нормально. А вы знаете это? Вы знаете, что вы пойдете домой нормально теперь? Скажите, да, поверьте, примите это во имя Иисуса. Аминь. Очень интересный стих. Какое утешение они видели, когда, извините, Дух Святой меня прибывает. Есть мужчина, который здесь, брат, который очень тоже пролил много слез, потому что у вас проблема по мужской. Это несостоятельность там. И положите руку на себя. Господь очень сегодня подкрепит вас. Я запрещаю эту болезнь. Мужская болезнь. Мужчина. Именем Иисуса. Аннулирую эту болезнь. Останавливаю, чтобы сила Божья зашла на вас. Чтобы крепость Божья нашлась в вашем теле. Будьте исцелены. Господь, спасибо. Это делаешь во имя Иисуса Христа. Пропливши около 25 или 30 стадий, они увидели Иисуса, Боже мой. Представьте себе какое-то утешение, когда они увидели Иисуса, дождались Его. Представьте себе, какая-то надежда появилась. Иисус, увидели Иисуса. Они ждали Его, когда было темно, Его не было. Ждали, когда ветер начал дуть, Его не было. Море начали волноваться, они Его не увидели. Но они продолжали плыть. Они продолжали плыть. Когда они проплыли 25, 35, это самое стадии, они увидели Иисуса. Я молюсь, Господи, за всех моих братьев и сестер, чтобы они дождали Иисуса в своей ситуации и обстоятельствах. Чтобы каждый увидел в этой ситуации Иисуса.
Потому что кому удалось, тот, кто видит Иисуса, тот больше не замечает буря. Тот, кто может видеть Иисуса, тот больше не замечает волнение. Тот, кто может видеть Иисуса, тот больше не обращает внимания на ветер. Тот, кто может держать свой взгляд на Иисусе, тот видит только избавление и переживет только избавление. Если вы сможете видеть и смотреть на Иисуса, вам уже не беспокоиться то, что творится с морем. Вам все равно уже, как ветер дует или кого уносит с собой. Вы видите и смотрите на Иисуса, и значит избавление пришел. И что случилось на самом деле? Иисус сказал им, это я, не бойтесь. Они хотели принять его в лодку, и тотчас лодка пристала к берегу, куда приплыли. Свобода пришла, освобождение пришло. Представляете, они хотели принять Иисуса, вместо того, чтобы они Иисуса приняли в лодку, Иисус привел их к берегу за одно мгновение. Это еще другое чудо. Он ходил только что по морю. Не написано, что он ходил по берегу. Он ходил по морю, посередине моря. Как только что он хотел туда вступить, чудо случилось. Не он туда, он избавил их. Это прообраз сверхъестественное избавление. В это время вдруг приплыла целая лодка к берегу. Мы не знаем, какими путями Бог может такое чудо делать. Как это может быть, я не знаю. Середина моря, это самое, чтобы он туда сразу все, они к берегу. Это невероятно. Вот это всегда, то, что Бог делает, всегда невероятно. Вот все его действия, вот всегда так. Вот то, что значит увидеть Иисуса. Давайте преклоним нашу голову и будем увидеть Иисуса в нашей ситуации. В этой ситуации посмотри на Иисуса. И скажи ему, Господи, я буду смотреть на Твое избавление. Я смотрю на Тебя, и Ты меня избавишь, Ты меня выведешь. Я не хочу обратить внимание больше на бурю. Я не хочу обратить внимание больше на волнение море. Я не хочу больше обращать внимание на сильный ветер. Я не хочу больше внимание обращать на темноту вокруг. Я хочу только видеть Тебя, Господь. Глаза. И постарайтесь убрать свое внимание от этого буря, среди которой вы находитесь. Постарайтесь убрать свое внимание сейчас от этого сильного ветра, который окружает вас. Уберите. Но все, Господь, я не буду беспокоиться об этом больше. Я не буду переживать об этом больше. Все, это позади меня. Все, я это ставлю мимо себя. Все, я не буду переживать. Я буду смотреть только на Тебя, Иисус. Примите решение сосредоточить, видеть Иисуса. И пренебрежите это темноту вокруг. Как бы ни было темно, если вы сможете увидеть Иисуса в вашей темноте, вы прибудете в берегу. Вы прибудете в берегу. Сверхъестественным путем. Бог вас приведет к берегу. Сверхъестественным путем. Он вас приведет к берегу. Держите за Иисусом всем сердцем, всем духом веры вашей. Все. Держите за Него. И не опускайте Его. Простирайтесь больше в Бога. Простирайтесь больше во Христе. И вы увидите себя, вы окажетесь в берегу. Бог есть Бог избавления. Аминь.